Поваленные деревья, оборванные провода, циклон обрушил на Сахалин метель с дождем и ветром. Есть видео. Действие циклона, под влиянием которого в ночь на понедельник оказался юг Сахалина, распространится на центральную и северную часть острова. В результате регион накрыла сильная метель с ветром и дождем, сообщает пресс-служба областного ГУ МЧС Российской Федерации. В течение дня 19 апреля на территории Охинского, Ноглинского, Александров-Сахалинского, Тымовского, Смирныховского, Поронайского и Макаровского районов прогнозируются сильные осадки в виде дождя и мокрого снега. Вечером в отдельных районах осадки достигнут градации очень сильных, говорится в сообщении. Так что вот такое происходит на Сахалине. Есть ролики. На этом все. Подписывайтесь на мой канал, пишите комментарии и будете узнавать события, которые происходят в нашей стране.